у меня постоянно в горле как будто ком. Мгм. Кашляю, особенно когда ложусь, задыхаю, кашляю, боль в груди. И тянет как-то плечо, одна сторона слипшая. Массаж Какой пройду стороны? это с правой стороны. Массаж сделаю, через 3-4 дня у меня снова слипается. Мгм. Какие, ну что, И, рука не поднимается, что, просто плечо болит или что? в общем, под лопаткой тянет. И уже где-то год, наверное, вот так вот. Вы замужем? Нет, разведена. С какого времени развели? Ну, это уже 17 лет прошло. Я на 4-м месяце беременна была, когда разошлась с мужем. Мгм. Сын есть у вас? Есть сын. Сколько лет ему? Ему 17 лет. Мгм. Отношения с ним как у вас? Отношения нормальные, но просто вот, считай, с рождения, как я родила, ну, я без мужа осталась. И после сильных разрывов, после рода, несмотря на разрывы, мне пришлось 2 месяца его оставить, идти на работу. Смотрела старшая дочка. И вот, я не знаю, может ли это с этим связано. После этого у меня так и пошло. 5 лет исполнилось, я уехала в Россию. Долго в России была, в общем, приезжала. Сейчас вот все время хочу побыть теперь с ним вместе, но у меня не получается. Опять он теперь поступил учиться, я снова должна уехать, чтобы его учебу оплачивать. Мгм. И недавно было, ну, здесь у нас приезжала в санаторию экстрасенс, ну, наверное, знаете. Я была у нее на приеме, и вот она рассказала мое там будущее, что сын у меня в дальнейшем опять уедет и вернется только когда уже будет в возрасте, и только тогда меня заберет. И, может, из-за этого я все время, то, что я не могу близко быть с сыном, я все время ради денег только должна уезжать, чтобы его обеспечивать. А вообще он такой вспыльчивый по характеру такой? Да, вспыльчивый. У вас бывают такие с ним такие, да? Ну, я Говорят, стараюсь что... сразу, есть даже по телефону, я просто стараюсь выключить и все. Но он потом уже перезвонит сам, извинения попросит там, остынет. Ну, у вас есть такое ощущение, что он не поддается вашему, ну, вы хотите повлиять на него, как бы подсказать, сказать, а он артачится так вот, не Да, да, у поддается. него, вот, например, у меня и подруги, которые с высшим образованием, я стараюсь через них выходить. Их, главное, он слушается, а я с ним, ну, вот, о чем-то об этом же хочу поговорить, он как будто не считает. И я стараюсь, ну, я Камила, чаще вот виню. смотрите, вот у меня в курсе в этом, там прям будет четко написано, у женщины болит правая рука, с чем это связано? Я не могу управлять мужчиной. Почему я сразу сказал? Если вы говорите с мужем, то я уже давно, а вот сын есть у меня, да. Но еще какие эмоции это? Вы злитесь и держите это в себе. Почему я не могу? Вот именно эмоции, там все это прям написано так, в моем уроке, я прям объясняю это. Я не могу управлять мужчиной. Мужчина это отец, муж, сын, брат. И я из-за этого злюсь. А когда я злюсь, начинаются проблемы с печенью, с желчным пузырем. Начинает Да, да, болеть да. правая сторона груди, правое легкое, кашель начинается. А когда печень, желчный пузырь, невысказанные эмоции, ком в горле, начинают щитовидкой проблемы. И вот так запускаются все болезни. Там прямо есть урок, там все это прям так и сказано. Почему я вас потихонечку... Я специально так начал задавать вопросы, чтобы люди видели, как точечно мы можем определять все это. И когда вы начнете улучшать отношения, то есть не просто отношения, в голове у себя проработать вот это вот состояние. То есть сын– это зеркало. Как я к нему отношусь, так и он ко мне относится. То есть если я нервничаю, он тоже будет нервничать, понимаете? Да, да, да. И вот эти состояния надо убирать. А кто там что-то вам сказал, не нужно это себе в голову вбивать.
нужно сказать, что я сам управляю своей жизнью. Угу. И когда вы начнете именно управлять своей жизнью, а не другими людьми, а про себя забывать, ваша душа тогда скажет, да, я должен собой заниматься в первую очередь. Для чего? Потому что когда я в первую очередь занимаюсь собой, я здоров, я могу зарабатывать деньги, я могу помогать другим, сыну, внукам и всем остальным. Когда мы болеем, мы никому не нужны. Мы для всех будем обузой. Понятно. И Поэтому еще... начните с этого курса, посмотрите этот курс, поучите, там все это есть. Вы поймете, как из этого выйти. Хорошо, спасибо. За вас никто не сделает, никакой экстрасенс, за вас никто ничего делать не будет. Вы ждете помощи от кого-то, помощь только внутри. Я могу только показать вам дверь, а дверь вы должны открыть сами. Хорошо, понятно, спасибо. Пожалуйста. Спасибо. Как отключать-то? Все, я отключил. Вот так, друзья, видите, то есть как мы можем определять? И уже понятно, женщина болит правая рука, какие органы задействованы, какие эмоции. Все, мы уже знаем, как работать. То есть куда нам действовать, какие причины. И уже как, вот как раз в тренинге, как раз в курсе это есть как. Если кто хочет, пишите в чате, я хочу на тренинг, я хочу на курс, и вам помощник напишет.